отличие от паркетной доски, панели на стену могут быть изготовлены из мягких пород древесины, которые не используются для напольных покрытий, но очень красивы. Панели бывают реечные, бывают рифленые с 3D-рисунками, которые получают методом фрезеровки дерева. Можно комбинировать количество углублений, длину, форму, сочетать цвета или использовать классические рисунки с горизонтальными или диагональными линиями. Такие панели подойдут для интерьера практически в любом стиле. Вот еще интересный вариант, когда комбинируют цельные пластины дерева и дополняют их декоративной подсветкой.